Очень много лет назад Бог создал природу, и чтоб ею управлять, мудрость дал народу. Повелел весною сеять, летом всходы поливать, а осеннюю порою урожай с полей собрать. И с тех пор шумят колосья, низко кланяясь земле, гнутся нивы золотые, солнцу радуясь вполне. И деревья, лист роняя, шепчут нам из года в год: не забудь прославить Бога за обильный древоплод. Не забудь, что жатва эта Божьей милости полна, что тяжелые колосья налила Его рука. Не забудь прославить Бога, видя чудные плоды, видя все богатство года в плодородии земли. И смотря на колос спелый, на жнецов и на их труд, помни, друг, придет то время, когда нас с тобой пожнут. Скоро, скоро Царь Небесный скажет ангелу: смотри, жатва на земле созрела, возьми сев свой и пожни. И тогда жнецы Господни будут Божью ниву жать и пшеницу средь соломы для спасения собирать. Скажет Бог: пришло то время, чтобы в житницу убрать зерно чистое, святое, что могло в борьбе стоять. За труды и испытания их для жизни сохрани, а солому и полову огнем ревности сожги. И тогда сердца людские будут в ужасе рыдать. А пока еще есть время, я хочу вам всем сказать: жатва, зерна налитые, как приятны вы для глаз, и как хочется сегодня быть похожими на вас. Чтоб, когда вас трубит ангел, не кричали в страхе мы: прошла жатва, конец лету, а ведь мы не спасены. Будем же, друзья, сегодня Богу искренне служить, чтобы в день Господней жатвы жизнь и радость получить. Аминь.